ребята, и вы на канале Саша Взрывной мозг. Сегодня я только недавно проснулась, я одна дома, собираюсь сейчас в школу, мои родители уехали в больницу, а я одна дома, сейчас собираюсь в школу. Сегодня я выступаю в школе. Будет такой маленький влог со школы, как я собираюсь. Сейчас я буду чистить зубы. Ну все, я почистила зубы, сейчас я иду уже одеваться. Вот когда мама еще не уехала, когда еще родители не уехали, то есть мама мне заплела вот такие косички. Потому что, чтобы я выступала так. Ой, я пенал забыла положить в рюкзак. Положим в рюкзак. Теперь нужно еще положить денежку в кошелек. Сейчас приду. Вот у меня есть 100 рублей. Ложим. Мне главное как-то сейчас не опоздать. Потому что собираюсь я, в принципе, долго. Кстати, хотите посмотреть на меня, когда я была маленькая? Да вот кто это вообще? У меня хранится с фоточком. Открываем кошелек и ложим его в рюкзак. Такой скотч. И сейчас будем одеваться. Сейчас я буду начинать одеваться. Ну, я вам это не буду показывать. Я вернусь, когда оденусь. Ну, короче, я надела рубашку и штаны. Я, кстати, учусь в гимназии. Сейчас будем надевать жилетку. Так что, если я выступаю, мне надо надеть жилетку. Вообще, я редко надеваю жилетку, я не всегда в ней хожу. Если я ее надеваю, то в школе я ее снимаю. Потому что, как-то... Может, мне сделать жилетку немножко по-другому? Я сделала жилетку немножко по-другому. Kind style. Я не вот так сделала. Так, сейчас пойду за галстуком. Вот такой у меня галстук. Делаем его. Заправляем. Вот. Заправляем. Вот. Я готова. Такая чекуля. Сейчас уже будем выходить. Короче, ребят, я уже у выхода. Буду брать сейчас ключи. Расчесать сначала кончики. И намажу вот таким бальзамом губки. У меня просто губы иногда так сохнут. У нас холодно уже на улице, так что я надеваю шапку. Сейчас надо сходить за курткой. Вот я сходила за курткой, сейчас одеваю ее. Так, и я, наверное, сегодня надену ботиночки.
как-то сложно тут надевается она. У меня тут, у нее такой двойной замок, ее надевать достаточно сложно. Так, я оделась. Сейчас будем обуваться. Верните. Я обуваю вот такие ботиночки. Такие красивенькие. Ботиночки такие. Теперь разуваемся и одеваемся. Сейчас одеваю рюкзак. Прямо там одеваю сменку. Оп. Одеваю ее. Везде свет. И выключила в зале. Сейчас идем выключать свет в зале. На цепочках. Теперь везде выключила свет, кроме коридора. Вот я сейчас на нем стою. Выйдем и будем выключать. Теперь заматываем сменку. Берем ключи. Открываем дверь и выходим. Так, свет-то забыла выключить. И мы закрываем дверь. Проверяем. Так, все закрыла. И идем. Ой, ключи упали. Ой. Сколько времени? Я вообще успеваю. Просто идем. Сейчас я вам покажу, как я выключу. Просто. Опа. Телефон там. Выходим. Я вышла, у нас тут что-то было. Дождь. Так неприятно идти, когда идет дождь. Нет, ну когда именно он идет, идти как раз очень приятно. Вот когда он уже закончился и все мокро, вообще сейчас неприятно. Так все влажно. Идти мне достаточно долго. Я живу далеко так. Меня могут, конечно, отвозить, и иногда я хожу сама. Что наш у меня? Короче, иду дальше.
так дерево красиво. Смотрите. Такие капельки. Такие холодненькие. Иду. Наверное, я к вам вернусь, когда я перейду 2 дороги. Так, ну все, я уже перешла 2 дороги. Тут идти достаточно долго, так что я буду снимать на убыстренной съемке и где-то буду останавливать ее. Сейчас я, уже перехожу дорогу рядом со школой. Сейчас последняя будет дорога, которая прям рядом со школой. И будет опять на убыстренной камере. Я перешла дорогу, сейчас буду на убыстренной камере. Я уже сейчас я уже переоделась. Третий. Спасибо. Урок. Уже понимаю свою обязанность. Наш класс. Это наша учительница. Захожу. Все, я здравствуйте. Какой СМР? Какой белый? Нет, ты глупый! Сейчас я тебя прибью за это. А я тебя за это. Ты меня давно прибил, ты меня до сих пор не убил. Кошка. Кошка. Ой, Да убивай кошка, цветочек. Ладно, я тебя убью. Немножко попозже. Ребята, у меня ничего не получилось снять с репетиции и с уроков. У нас не было сегодня вообще уроков, но было 4 репетиции и сам концерт. И, короче, у меня не получилось снять, потому что нам запретили телефоны. На репетиции их вообще нельзя было доставать и с собой брать. Так что я не стала брать. Ну вот. Сейчас я уже иду домой. Всем пока. Вы были на канале Саша Зеленый Мост.